Совещание провел начальник отдела разрешений и согласований Ильичевского городского совета Валерий Плевицкий. На нем присутствовали представители СЭС, пожарной инспекции, ГАИ, рыбной инспекции, ветеринарной службы, инспекции карантина растений, управления архитектуры и комиссии по рассмотрению вопросов, связанных с согласованием землеустроительной документации. За первое полугодие 2012 года в разрешительный центр Ильичевского городского совета обратилось около 1800 заявителей за получением того или иного документа разрешительного характера. Эта цифра значительно превышает показатели прошлого года. Связано это было с тем, что с 1 января вступили в силу изменения в некоторые законодательные акты, которые расширили перечень документов решительного характера, который выдается только через разрешительный центр. Разрешительная система, в принципе, закон о разрешительной системе был принят еще, вступил в силу с 1 января 2006 года, но только сейчас он, он показал свою эффективность и предприниматели только сейчас в него, как мы говорим, немножко поверили, что этот закон, он действительно упорядочивает действия по получению документа решительного характера. Это как и сокращение самих сроков получения этих документов, так и немаловажно для предпринимателей, это э, финансовая сторона вопроса. Теперь есть э, четкий перечень э, документов решительного характера, который э, выдается за, на платной основе. Основная масса документов решительного характера выдается на безоплатной основе. Также собравшихся проинформировали об изменениях в законодательстве, касающихся оформления разрешительных документов, в частности об изменениях в законе о благоустройстве населенных пунктов. Введено новый документ разрешительного характера. Это, ну, если так образно сказать, разрешение на проведение земляных работ, это различные раскопки. Вот. Поэтому законодатель определился, что на это будет давать разрешение органы местных советов. Кроме этого, на совещании обсуждался новый порядок размещения временных сооружений для предпринимательской деятельности, утвержденный Ильичевским городским советом. С недавнего времени несколько расширился список документов разрешительного характера, которые выдают органы местного самоуправления. Теперь для, полу, для, для размещения такой, ну как по-старому мы говорим, мафы, да, малая форма, для его размещения надо обратиться к нам, в течение 10 рабочих дней вам должны... Или дать приоритет на, на место этого размещения, чтобы вы могли подготовить э, схему его размещения на земле, или вам откажут, потому что в этом месте нельзя размещать никакие временные сооружения. Если вам дали разреш, э, так называемый приоритет на размещение этой вашей торговой точки, вы готовите техническую документацию, и на основании которой вы получаете так называемый паспорт привязки. Вот паспорт привязки является документом, который разрешает вам разместить. Лоток, я знаю, там, столик, ну, все, что относится к временным сооружениям для, для предпринимательской деятельности. Информация обо всех изменениях в законодательстве и порядке оформления разрешительных документов размещена на сайте Ильичевского городского совета. Консультацию по этим вопросам можно получить в разрешительном центре, который находится в здании Горисполкома в кабинетах 114 и 115.